Дисциплинарные батальоны, сокращенно дисбаты, или как их называют солдаты, дизеля, появились в советской армии еще до начала Великой Отечественной войны в 1940 году. В них отбывали наказание рядовые солдаты, младшие командиры и военнослужащие, призванные из запаса. Солдаты, совершившие незначительные преступления и осужденные военным трибуналом, отправлялись в дисбат на срок от 6 месяцев до 2 лет. Когда началась Великая Отечественная война, большинство дисциплинарных батальонов было расформировано. Отбывавшие там наказание солдаты были отправлены на фронт или зачислены в обычные воинские части. Осужденные за более тяжкие преступления были отправлены в специально созданные штрафные батальоны – штрафбаты. Когда закончилась война, штрафбаты и штрафроты были расформированы. Вновь осужденные военнослужащие отправлялись в уже послевоенные дисбаты, которые существуют до сих пор. После того, как новобранец принимал военную присягу, он официально становился солдатом и нес уголовную ответственность за все свои поступки. В Советском Союзе о дисбатах старались особо не говорить. Отдельные громкие случаи начали попадать в прессу лишь в начале 80-х годов. Солдаты попадали в дисбат по нескольким причинам. Самая основная из них – это неуставные взаимоотношения. Среди солдат часто возникали драки, из-за которых человек мог получить серьезную травму. Был случай, когда между двумя десантниками возник спор, который перерос в драку. В результате этого у одного из солдат произошел разрыв селезенки. Было возбуждено уголовное дело, состоялся суд. Виновный десантник почти на 2 года уехал в дисбат, а другой на всю жизнь остался инвалидом. Воровство – тоже нередкая причина, из-за которой солдат мог уехать на дизель. В одной из советских воинских частей группа солдат решила украсть и продать несколько сухпайков. Однако поплатился за это только один боец, который и уехал в дисбат. К тому времени, когда была обнаружена кража, все солдаты, кроме одного, уволились, а значит, осудить их по воинской статье уже было невозможно. Еще одна причина попадания военнослужащего в дисбат – это суицид. Обычно солдаты с суицидальными наклонностями чаще всего уезжали в психушку. Но были и такие, кто специально калечил себя, чтобы быть комиссованным и отправиться домой. Только вместо дома, если военная комиссия доказывала вменяемость солдата, такого суицидника ждал дизель. В одной из воинских частей солдат-срочник пронес письмо от любимой девушки на пост в караул. В письме девушка написала, что устала его ждать и встретила другого парня. Попросила его забыть ее и больше не писать. Не выдержав такого потрясения, парень решился на отчаянный шаг. Сбежав с поста вместе с автоматом, часовой отправился в город в ближайший магазин. Там он заставил продавщицу дать ему водку и закуску. Сложно себе представить, какой ужас испытала женщина, увидев вооруженного солдата, который мог в любой момент застрелить ее. Женщина подала солдату все, что он просил. Спустя какое-то время в магазин зашел мужчина. Увидев такую картину, он быстренько убежал оттуда и позвонил куда следует. В кратчайшие сроки приехала милиция и военные. Успевший опьянеть дезертир просто так сдаваться не хотел. Началась перестрелка. Увидев, что патронов почти не осталось, парень решился на крайние меры – застрелиться. Выжить солдату удалось только благодаря штык-ножу, который не дал точно прицелиться себе в подбородок. Однако спасти нижнюю челюсть полностью не удалось. После почти года, проведенного в госпитале, парень на несколько лет уехал на зону. Разглашение военной тайны – это тоже причина, из-за которой можно было попасть на дизель. Сотрудники одного из дисбатов вспоминали, как к ним заехал один военнослужащий. Парень решил похвастаться своей девушке и позвонил ей по служебному телефону из военного склада. В разговоре разомлевший от девичьего голоса солдат рассказал, что он охраняет склад с тротилом такой мощности, что им можно уничтожить целый город. На его беду телефон прослушивался. Дальнейшая судьба хвостуна была известна. Хранение наркотиков, дедовщина, самовольное оставление части, причинение смерти по неосторожности в карауле. За эти и многие другие преступления солдат отправляли в дисбат сроком до 2 лет, а с конца 80-х до 3 лет.
Обычно местоположение дисбатов выбиралось в отдаленных деревнях. Летом 1986 года рядом с поселком Мулино в Володарском районе Нижегородской области был образован один из 16 самых крупных советских дисбатов – Мулинский дисбат. В нем отбывали наказание остриженные наголо и одетые одинаково солдаты всех родов войск. Солдаты из стройбата, морпехи, танкисты, артиллеристы, пехотинцы, десантники. Здесь, в дисбате, они практически ничем друг от друга не отличались. Разве что у каждого была своя история попадания сюда. Распорядок дня в советском дисбате был таким же, как в обычной армии. Побудка в половине седьмого, 10 минут на одевание и контрольная проверка. Ее проводили 4 раза в день. Завтрак, обед и ужин были по расписанию. Остальное время осужденные проводили за изучением устава, строевой подготовкой и тяжелыми работами. Советский дисбат – это не тюрьма, и тюрьмой по сути не является. Если, отсидев свой срок в тюрьме, осужденный отправлялся домой, то солдат из дисбата возвращался в воинскую часть и дослуживал свой срок до конца. Пометка о нахождении военнослужащего в дисбате нигде, кроме личного дела, не ставилась. Некоторые товарищи, кто умудрялся в своей жизни побывать и на дизеле, и на зоне, говорили, что лучше 4 года отсидеть, чем 1,5 провести в дисбате. Обычно в советской армии пытались скрыть противоправные случаи, которые тенью позора падали на образцовые части. Но если это все-таки не удавалось, то в дело вступали военные следователи и сотрудники КГБ. Все зависело от тяжести совершенного преступления. Все старались решить за несколько дней. Никто не собирался оставлять преступника на территории части на долгое время. От него старались поскорее избавиться. Надо признать, что советские военные суды работали профессионально и быстро. От командиров следователи незамедлительно требовали все характеристики на солдата. Документы оформлялись в уголовное дело, которое перенаправлялось в военную прокуратуру, а оттуда уходило к руководству дисциплинарного батальона. Солдата сажали в машину и отвозили в глушь, где и находились такие батальоны. В Читинскую или Ростовскую область, в Новосибирск или уже знакомый нам Мулинский дисбат. Очень тяжелое время было в 90-х годах, когда советская армия стала зеркалом многих межэтнических конфликтов. Конфликт в Нагорном Карабахе аукнулся тем, что в одной из частей произошла массовая резня, в результате которой несколько человек отправилось в госпиталь, а несколько в дисбат. Столкновения на межнациональной почве происходили в армии и в 80-х годах, но широкой огласки они не получали. Виновные отправлялись на дизель, а иногда на зону. Воспитание дисбатом становилось для одних уроком на всю жизнь. Люди становились чрезвычайно послушными и исполнительными. Других солдат эта мера наказания озлобила. Они становились главными зачинщиками многих конфликтов, перенеся всю свою ненависть к системе в гражданскую жизнь. На этом у меня все. Если видео было вам интересно, ставьте лайки и не забывайте подписаться. До новых встреч!